Камыша не налетел. Сейчас дождь будет, буря пыльная. Ох, вот это ураган. Все сносит. На ногах еле стою. Ленина не видно. А вот это ураган. Кошмар. На ногах не устаю. Пыль, что поднял, камыш выдавит. Ну вот, вроде сейчас. О, ничего не видно. Красиво. А, что-то бумага там летит. Вот. Тут часть города не видно. Похоже, дождик вольет. Вот так вот в конце. Ой, кошмар. Вот в конце дня. В субботу налетел ураган у нас.